Здравствуй, сестренка. Все не так стрёмненько. Быдло беда, трехтонка, встреча мечта, горлинка. Гордо клинком секундной стрелки поклоны машет время, стремясь паскуда, вряд ли что будет дальше, зная без мазы позы слезного оптимизма. Снег разобьется озимь, станет весною. Письма писать несносно, а смс-ки узки, с носом, как серано, но в год не строки. По-русски? Это по-русски? Это как топору работа по соскребанию меток с пыльных мозгов кого-то. Вот они вопли бреда. Выпил и мало спал ты, скажешь, но скоро лето. Мы улетаем в Ялту вместе в места, где точно туч нет и дачно душный домик стоит у моря, как на краю всей суши. Слушать дыхание пляжей, слышать шипение кружек, завтракать только ганжей, да, завтракать только в ужин. В августе это будет все, будут валиться в полночь, как с порванной нитки бусины звезды, влетая в форточку. Так что, сестренка, все не так стрёмненько, быдло беда трехтонка, встреча мечта, горлинка.